Да. Уважаемые коллеги, начинаем после матчевую пресс-конференцию главного тренера команды «Авангард» Крепака Якова Викторовича. Ну и вопрос традиционный. Расскажите нам, пожалуйста, о сегодняшней игре ваши впечатления. Появились. Да видно, что у команды, тем более, команда соперника играла дома. Как обычно, как команда играет дома, но положительный результат. Мы сюда приехали там, вы знаете, по нашей футбольной таблице отступать нет. Мы можем выиграть за три мяча. И так получилось, что... В такие моменты, конечно, надо задевать. Я в раздевалке ему сказал бы... Как пустые ворота, и с пустых ворот мяч уводить в сторону, и потом с разворота спиной ворота бить по воротам. Это мне непонятно. конечно. Значит, такой уровень у футболистов, значит. Вопросы будут, тренер? У меня вопрос, скажите, все-таки э, психологически да. никакие да. там ну, не повлияют? Ну, что, что повлияло действительно на, такие, на такую ситуацию? Психология психологию это? Или что? Да, ну, есть, конечно, у ребят в подсознании Такая ситуация у нас, тем более, да, что-то да, да. творится. Ну, мы с ними разговариваем. Мы mm -hmm. Нас на, на спорт зацепь. Да, да, чтобы они не зацикливались mm -hmm. а, mm -hmm. на этой обстановке, которая у нас есть да, сейчас. Вроде-вроде ну, так немножко ребятки отходят, но все равно где-то в подсознании мы есть. Это а тяжело, так? конечно, для тренера тяжело mm -hmm. с этим бороться. Я думаю, тут фактор какой-то сыграл не очень, может, читать и футбольный в этом. Да, я же говорю, но все равно у ребят это далеко где-то лежит, потому что mm -hmm. там и семьи, вот мы уехали, сейчас там... Идет зачистка города, понимаете, Ясно, yeah, все... но ну, в целом я скажу, что команда все равно боевая. Дух боевой просматривается, поэтому... А втрата двух футболистов из «Аверы», «Печенкина» тоже сыгралась? Да вы знаете, нет, мы их поблагодарили, они... Ну, я же еще раз повторю, что такая ситуация, просто люди... <клес> Тот же Виталик нам отдал наш капитан команды. Вы mm -hmm. понимаете, что выходит, yeah. когда с команды капитан, это, это потеря. Ответ. Ну все равно желаю вам побед, Спасибо. реализовать все свои задумки. Спасибо вам большое Спасибо.